Всем привет! В этом видео я хочу поговорить о теме, которую наверняка многие тренера по праву считают самой важной, но никто широко развернуто эту тему не тренирует. Я хочу сделать определенную серию видео, посмотрю по вашей реакции, насколько вам это понравится. Я хочу поговорить в этом видео о ментальности. Mentally, when you go on court every day and you don't complain when you play bad, when you have problems, when you have pains, you put the right attitude, the right face. You were not negative about all the issues that happen if I'm playing bad, if I have physical problems. You go on court every day with the passion to keep practicing. That's the mental work. Я думаю, большинство игроков, которые играли на каком-то плюс-минус уровне, у которых была поставлена техника, какие-то имели тактические навыки, которые имели какой-то свой игровой опыт, все равно приходили к мнению, что разница между ними и какими-то игроками, у которых получалось определенное действие лучше, которые стояли выше там, в рейтингах, больше успехов отбивались, не качество удара справа, не качество их бега, не выбор комбинаций, которые мы делали, не выбор ударов касательно shot selection, а именно ментальная подготовка. Все мои последние поездки, которые были связаны с какими-то поисками каких-то курсов, людей, которые выводили каких-то игроков на топ-уровень, топ ATP, WTA, где я искал, где какие-то именитые специалисты давали курсы, они не были связаны с поисками каких-то технических знаний. Я не говорю, что я знаю все, но в этой области я особо не нуждался в каких-то там подсказках или помощи. Все мои поездки были направлены на одну главную цель. Я хотел узнать больше о ментальной подготовке игрока. Почему какие-то дети приходят на тренировку за 15 минут без помощи родителей? Почему они разминаются и они понимают, что тренировка начинается не в 15:00, если она в 15:00, а в 15:00 твое тело должно уже быть готово к работе? Почему какой-то игрок, закончив тренировку, уйдет, а какой-то растянется и понимает, что тело — это двигатель, и он отработал, его надо привести в порядок, и завтра оно будет работать без сбоев. Почему какой-то человек, закончив тренировку, останется, возьмет пустую корт, да, если он существует, возьмет корзину мячей и подаст сам подачу? Что отличает людей, приходящих за 15 минут до тренировки, остающихся на 20 минут после, растягивающихся, берущих пустую корзину и подающих, от других, которые приходят вовремя, опоздав на тренировку и уходят, не растягиваясь, не заминаясь? Что их отличает, если это их выбор и не стоит какой-то тиран-родитель, который, грубо говоря, за отсутствие этих действий будет очень грубо или жестко наказывать? Их отличает понимание того, что они делают. Именно за этим я ездил. Я, наверное, неоднократно говорил это в своих видео. Мне больше всего хотелось бы научиться, чтобы люди любили то, что они делают, и они жили тем, что они делают. Нашел ли я на эти вопросы ответы на курсы, на которые я ездил, я расскажу позже. Наверное, ни для кого не секрет, я приводил эту статистику не один раз в видео, в разных упоминаниях этой ситуации, что это все вот здесь, это ярчайший пример тому большие шлемы. И посмотреть, кто выиграл эти большие шлемы за последние годы, да, до тех пор, пока они постарели окончательно, Федерер, Надаль и Джокович не туда же, то это было всего лишь несколько людей. Это были Вавринка, Мюррей, Дель Потро, по-моему, Чилич, Тим, может, кого-то забыл, по-моему, Мюррей, да, несколько раз, и все. По-моему, другие люди не выигрывали. Хотя обыгрывать этих людей, наверное, могли не один и не два человека в топ-50, но это все вот тут. И мои поездки как бы тоже были связаны с поиском ответа, да, что такое ментальность, но конкретно ответов на них я не получал. Например, одному человеку, находящемуся когда-то, бывшему когда-то в финале Большого шлема, у меня была возможность задать такой вопрос: стоит ли проигрывать ученикам на тренировках. Я знаю, что существует такая система, я ее ненавижу, но типа игрокам подливают. Им подливают как бы перед турниром, чтобы они чувствовали себя увереннее. И я спросил у этого человека, который очень авторитетный считался и считается для меня, надо ли так делать. И ответ был, как обычно, просто прострация, ну как чувствуешь, как знаешь, но я так и не получил ответа. И я понял, что в этой теме мне никто не поможет, и попробовал в ней разбираться сам. Я не люблю присваивать себе чужие слова,
но кто-то когда-то сказал, что теннис — это самый одинокий вид спорта. Это вид спорта, в котором ты большую самую часть находишься наедине с собой, со своим внутренним диалогом. Я не задумывался так глубоко об этом моменте до тех пор, пока не прочитал это в книге или услышал от кого-то. Я не помню, где точно это дошло до меня. Но задумавшись об этом, я действительно понял, что, наверное, в 500-м матче, который я никогда в своей жизни не играл, отдельные люди, которые его играли, они могут 5 часов внутренне разговаривать с собой. И вот это вот управление своим диалогом внутренним, да, есть замечательная книга Тимоти Галвей «Внутренняя игра в теннис», она тоже на этом акцентирует внимание. Оно зависит во многом от состояний, в которых находится человек. И я попробую разобрать состояния, в которых находятся игроки на корте. Какие они и как они изменяются в той и иной ситуации. Но перед тем, как я начну разбирать состояния, для того, чтобы было большее понимание, наверное, у некоторых людей, у которых нету такого понимания, или просто на другое, я не знаю, никому не навязываю свое. В чем отличие состояния и розыгрыша или очка? Когда вы играете какой-то розыгрыш, он заканчивается и начинается следующий. Меняется счет, это важно, но это не так важно, как изменить ваше состояние. Какие ярчайшие примеры я могу привести этому? Это мяч, в котором вас обманули. То есть, если вас обманули, вы, по сути дела, проиграли 1 очко. Но если вы начнете вдумываться, что вы выиграли мяч, вам посчитали его как аут, это уже будет 2. И состояние, которое выходит у человека после того, как он понимает, что он был обманут, это более длительный процесс. Он длится гораздо больше, и счет уже проходит просто сам по себе. С ним, естественно, состояние только ухудшается, если это было воспринято неправильно. Наверное, из таких еще ярких моментов детских это ошибка сноса и какой-то там мяч, который вы проиграли легкий, усилен с той стороны каким-то игроком, который громко закричал «Камон, давай!» там на вашу ошибку. А ошибка была и так фиговая, и большинство детей в таких случаях просто бьют или ломают ракетки, потому что это, опять же, меняет их состояние, не только счет. То есть разница между очком и состоянием — это длительность процесса. Состояние гораздо длиннее. И изменив состояние игрока, можно добиться гораздо большего, чем выиграв какое-то очко. 4 главных чувства, состояния, в которых пребывают игроки на корте. Страх, счастье, несчастье и ярость. Как эти чувства разделены во время игры, я попробую сейчас рассказать. Начало игры, если вы играете с незнакомым соперником или с ровней, это всегда страх. Страх у обоих перед игрой. В большей степени, в меньшей степени, в зависимости от того, насколько часто вы играете, это помогает. Чем чаще играешь, тем меньше страх. Насколько вы уверены в себе, насколько просто вы куматозник, мандражист или нормально относитесь к любой ситуации, насколько вам важно то, чем вы занимаетесь. Но тем не менее, на начальном этапе это практически всегда страх у обоих игроков. Первые 2-3 гейма в игре, они поделятся на счастье и несчастье. Страх, скорее всего, уйдет, если игроки разыграются. Если счет останется равный 2-2, 3-3, то, наверное, какая-то степень страха еще останется, но все равно будет меньше, чем в начале. Наибольший страх, я считаю, испытывает игрок в начале игры и в конце в определенных ситуациях. Я тоже попробую к этому вернуться. При исходе какого-то старта более успешного одного из игроков состояние видоизменяется от страха к счастью в сторону того, кто начал лидировать, и несчастью в сторону того, кто начал проигрывать. Сопутствующие вещи, да, которые выделяют счастье и несчастье, это уверенность и, соответственно, неуверенность. Шаркающие ножки, какие-то там мячи наотмашь, если это маленькие дети, это очень сильно проявляется, на высоком уровне это проявляется не так, и управление их состоянием гораздо выше, поэтому и уровень выше. И еще, да, состояние, помимо страха, счастья и несчастья, это ярость. Это 4-е чувство, которое на самом деле считается очень негативным качеством, и 92% по статистике из книги, которую я читал, пожизненно заключенных
сидящих в Соединенных Штатах Америки, это именно люди, которые не смогли совладать со своей яростью, не смогли на определенном этапе контролировать свою эмоцию, она вылилась в решение, которое они приняли в ярости, и получили пожизненный срок. У ярости есть куча негативных качеств, но есть одно очень положительное, которое нельзя недооценивать. Ярость способна перебороть любой страх. Когда ты находишься в ярости, ты не думаешь о последствиях, и ты делаешь вещи, которые могут принести результат. А с результатом видоизменить состояние и выйти из состояния ярости, состояния хотя бы где-то меньшей ярости, ближе к счастью, и с дальнейшим изменением результата перейти в счастье. Это все равно такой, как энергетический вампиризм, и между этими 4 состояниями проходит вся игра. Люди, которые тренируют справа, слева, с лета, подачу, это все замечательно, но опять же я повторюсь, что люди, не умеющие владеть своим эмоциональным состоянием, не имеют никакого шанса на какие-либо успехи в профессиональном теннисе, потому что тоже восприятие ошибки — это такое же умение, как и технический и тактический навык. Насколько ты готов оставаться в моменте и не продлевать это состояние, если оно было негативным. Свой опыт, который я слышал от многих детей, людей и видел на себе в том числе, откуда берется вот это вот состояние перехода от страха в счастье и несчастье. Почему зачастую, проигрывая 2-0 и делая хорошие удары в маленькие ауты, мы чувствуем себя плохо, не опираясь на ощущения, хотя удары были действительно неплохие, просто не достигли там по определенным там стечениям обстоятельств той же удачи результата. Почему мы чувствуем себя хорошо и плохо, опираясь на счет? Откуда это идет? В оправдание или, не знаю, просто в силу своего понимания, мне кажется, что это идет от родителей и очень сильно замотивированы или сконцентрированы они на результате. И неоднократно я видел, да, как сидит папа, да, и говорит: «Бей!» Он бьет, аут. «Придурок!» Ну, бил в аут, начал кидать, ему забивают. «Придурок! Чего не бьешь?» Для тебя я все равно придурок, если я не выигрываю. Где-то вот такое восприятие родителей, мне кажется, это двигатель нашего впоследствии восприятия, что такое хорошо и что такое плохо. Счастье и несчастье, к сожалению, для многих детей, это просто: я выиграл, я хороший, я проиграл, я плохой. Я приведу простой пример, как редко это встречается у детей, вы можете это проэкспериментировать. У меня просто есть такая идея, я этого еще не делал, кто имеет возможность, попробуйте. Поставьте корзину и скажите: подай 10 подач подряд, без ошибки. Какое количество людей будет подавать подачу в полную силу? Подавать 5 подряд, шестую ошибаться, подавать 2 подряд, мазать третью. Какое количество людей будет подавать до конца, пока не подаст 10 в полную силу? 0. Какими подачами подадут 10 подач? Тычками. Какого результата они добьются? Того, который вы перед ними поставили. Попадут 10 подач внутрь. Какой результат это даст в дальнейшем? 0. Потому что каждая подача была выполнена некачественно. И я считаю, что глубина всех этих состояний, все равно, особенно перехода в счастье и несчастье, опираясь на счет, это не совсем правильно, и единицы людей могут опираться именно на ощущение игры. И это гораздо важнее, чем руководствоваться счетом в сторону изменения своего состояния. Из своего опыта, да, по переходу состояний и управлением состоянием я могу подсказать только то, что плюс-минус когда-то делал сам. Это как можно изменить свое состояние с помощью работы. Да? Например, опять же повторюсь, любому человеку нужен результат для контроля состояния. Важно это или не важно, откуда от нас это идет. Но мне сложно представить себе улыбающегося человека, проигрывающего там 6-0, 3-0. Опять же, все зависит от того, как он это делает и сдался ли он окончательно или нет, но тем не менее счет все равно будет являться двигателем этих состояний. Например, вы не чувствуете мяч с утра.
Вы встаете, вот просто мяч не сидит. Я думаю, любые игроки это тоже проходили, кто играет постоянно. И бывает, как ты встаешь, и мяч сидит, и бывает абсолютно нет. Начинаете работать больше, чем обычно ногами. Вот вы привыкли работать вот так ногами, да, разножку делать. Начинаете работать в 2-3 раза больше. Работаете ногами больше, да, энергозатратность выше, но начинаете чуть-чуть больше контролировать мяч. Контролируйте мяч чуть больше. Мяч перелетает туда и обратно, туда и обратно. Соответственно, вы делаете больше касаний, больше повторений, больше раз касаетесь мяча. Соответственно, вы согреваетесь. Тепло для меня это всегда была уверенность. Холод это всегда была дрожь и неуверенность. Вы вместе с попаданиями приобретаете ощущение удара. Нет касаний, нет пробы. Нет пробы, нет ощущений. Нет ощущений, нет возможности выиграть розыгрыш. Нет возможности выиграть розыгрыш, нет возможности получить желаемый результат. Нет возможности получить желаемый результат, нет возможности получить положительную эмоцию. Нет возможности получить положительную эмоцию, нет возможности изменить свое состояние. Это простая последовательность, которую может сделать любой человек, который готов работать ради результата и ради контроля над своим состоянием. Это было мое первое видео на тему, которая, я считаю, вообще не раскрыта в просторах теннисного ютуба, интернета, ментальность. Тема, о которой все говорят, но говорят только о том, что это очень важно, но никто не дает никаких ни рекомендаций, ни советов, как это работает и как маломальски можно этим управлять. Если вам понравилось это видео, то я могу очень подробно развернуть эту тему, и я приоткрою завесу. Если это видео наберет 400 лайков, я проанализирую с точки зрения этих состояний и перехода от страха, счастья, несчастья, ярости один очень известный матч, как это было. Матч 2011 года. Просто. И он поплыл. И он поплыл. Теперь смотри, как Федерер зарабатывает очки в следующих геймах. Он никого не обыгрывает. Джок просто все сливает. Подписывайтесь на канал, не старейте на корте. Если хотите продолжение, покажите реакции.